когда уже тупыхнули, смотрите, как я эпично на окно такой. И, к сожалению, вот ему сказали идти домой. Комар укусил, тварь. Бай-бай, Вася. Там мошка была. Тут, короче, когда я опять на паузу поставлю... Почему, когда именно я на паузу ставлю, это, наверное, чтобы я типа призрака смотрю. Я вот на паузу поставлю, и это... И раз, короче, какая-нибудь фигня случится. Это самый ненужный момент. А чё? Да нет. Не. Да нет, что нам-то с тобой делать? Мы видос снимаем. Да, мы же снимаем? Да, мы снимаем. А мы куда? До тебя еще скажи. Нет, да нет. И мы опять возвращаемся. Блин, вообще капец. Блин! Какое шебуршание слышу? Там что-то скрипело. Вот там на крыше. Когда ты вот повернулся, тень телефона не совпала немного. Окей. Шорох слышу. Реально говорю. То шорох, то тень не совпала. Гумнися. Ну, короче, пацаны, мы в следующий раз сюда придем и как бы еще раз снимем вот это все. Как бы только немножко по-другому. Ну, и я вам, пожалуйста, скажу, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Еще я скажу, ненавижу хейтеров, они тупые дебилы. Пока. Нет, всем...